это канаты шпагат фирмы Халва. XL это канат 8 мм. S шпагат 1,5 мм. Вязать я буду в 2 нити. Удобство моего мотка, что можно достать край нити также с центра намотки. Заготовки под салфетницу. Размер заготовок 23 сантиметра на 12 сантиметров. Заготовка имеет 48 отверстий в периметре. Крючок номер 5, сантиметр и ножницы. Все необходимые ссылки, а также ссылку на продавца-производителя материалов, инструментов и фурнитуры я оставляю для вас в описании под этим роликом. Также прикрепляю туда свой промокод на скидку. Приступим к работе. Начать хочу с обвязки донышка моей салфетницы. Шпагатом в 2 нити. Сейчас пройдусь декоративной обвязкой. Вставляю крючок любое угловое отверстие, подхватываю двойную нить шпагата и стежок за стежком, отверстие за отверстием прохожусь соединительными петлями. У меня остается последнее отверстие. Я вставляю крючок и подхватываю край начала, вытягивая его полностью. Далее вставляю крючок в первый стежок обвязки, увожу этот край туда и возвращаю в исходную петлю, чтобы замкнуть круг обвязки. Готово. Теперь мне необходимо определить, какое количество столбиков нужно провязать на мой размер заготовки. Я меряю по длинной стороне, при этом не захватывая угловые точки, то есть от предпоследней с одной и с другой стороны. У меня получается 19 сантиметров. По своей плотности вязания у меня в 10 сантиметрах 10 столбиков, соответственно в 19 отверстий 15. Значит, здесь в 4 точках я должна провязать по 2 столбика, чтобы выйти с 15 отверстий на 19 столбиков. Точно так же я меряю и по короткой стороне. Здесь у меня 8 сантиметров, не считая угловые, а отверстий 7. Значит, достаточно всего одного добавления до нужного количества. Итак, я не брала в учет угловые точки, потому что в них по умолчанию я провяжу по 3 столбика в одну точку. Сейчас я еще обвязку продолжаю без каната. Вставляю крючок в текущее отверстие мимо косы обвязки и вытягиваю петлю, столбик на следующий ряд. Провязываю. Первый. Для себя ручкой я отметила точки добавлений. Продолжаю вязать дальше. Второй. В следующую точку провязываю 2 столбика в одну точку. Так, еще раз повторюсь, по длинным сторонам мне 4 добавления нужно сделать, по коротким по 1 и в углах по 3 в одну точку. Двойные столбики 1, 2, 3, 4 по длинной стороне. Сейчас у меня угловое отверстие. В этот угол я вяжу 3 столбика. 1, 2, 3. По короткой стороне у меня одно добавление. Получается 4, 4, 8, 9, 10. По 3 столбика в угловые, это еще плюс 8, плюс 18 петель к начальным 48 отверстиям. Продолжаю до конца ряда. У меня последняя угловая точка, в которую я провязываю 3 столбика. И соединяя этот ряд, сразу перехожу к обвязке. Вставляю крючок в полную кромочную косу за обе дужки, протягиваю нить и протягиваю в
петлю на крючке. Так стежок за стежком прохожусь снова по всему периметру. Я закончила ряд обвязки, вытягиваю петлю, вставляю крючок в первый стежок, увожу туда петлю нужного размера, подтягиваю ее еще немного и возвращаю ее в исходную петлю, замыкая круг наизнанку. Готово. Теперь перехожу к ввязыванию каната. Канат я уже подготовила, отрезала его части ступенями диапазоном 2-3 сантиметра. Прикладываю край крепко-крепко, фиксирую первую его часть. Канат между петлей и рабочей нитью. Первый столбик следующего ряда. Дальше я буду вставлять крючок поочередно в каждую петлю, оставляя на лице только обвязку, только косичку, которой я совершила обвязку в последнем ряду. Следующий столбик снова вставляю крючок в задние перемычки, подхватываю рабочую нить, снова столбик. Коса обвязки остается на лице. За остальные петли, кромочную косу и заднюю перемычку, я вставляю крючок. В этом ряду я добавления не делаю. Сколько петель у меня, столько я провязываю из столбиков. До конца ряда крепко и туго прикрепляя канат. Вот уже второй срезанный край уходит под обвязку. Поэтапно канат уйдет в полотно. Продолжаю вязать, направляя кромочную косу ровно вверх. У меня подходит к концу первый ряд с канатом внутри. Я провязываю последние столбики и перехожу на второй ряд по спирали без соединения рядов. И в следующий раз вставляю крючок в кромочную косу первого ряда за обе дужки, подхватываю рабочую нить и туго-туго притягиваю второй ряд каната к первому. Продолжаю вязать стежок за стежком, слежу за размером кромочной косы, чтобы ее размер не менялся. Если он будет уменьшаться, то есть вы вяжете более туго, то стенки начнут собираться. Если начинаете вязать слабо, кромочная коса увеличивается, и стенки пойдут не ровно вверх, а развалятся в стороны. Поэтому с тем же натяжением нити контролируем столбик за столбиком. Продолжаю в том же ритме вязать по спирали ряды нужную глубину изделия. Я заканчиваю пятый ряд. Здесь он у меня начинался. Заканчиваю я его по более короткой стороне. И точно так же отрезаю ступенями каждую часть каната. Получается так, что канат заканчивается стык в стык. Ряд начала не находит на ряд конца, несмотря на то, что канат отрезан ступенями. Туго подтягивая, продолжаю привязывать. Далее перехожу на обычные столбики без накида. Точно так же по всему периметру изделия, для того, чтобы сравнять край и не было видно начала и окончания обвязки каната. Заканчиваю ряд обвязки столбиками без накида соединительным стежком одним
вторым, отрезаю нить с небольшим запасом, вытягиваю и делаю имитацию соединения со следующим по ходу стежком кромочной косы и возвращаю в исходную на изнанку, где прячу кончики. Я перехожу к обвязке крышки, обвязываю сначала декоративными соединительными стежками по аналогии с донышком, потом выхожу на нужное количество петель. В моем случае 66, провязано в 48 отверстий. Тут сейчас на этом этапе делаю то же самое и делаю обвязку по краю. На этом этапе у меня абсолютно одинаковая обвязка с одинаковым количеством петель, донышка и крышки. Теперь для того, чтобы крышка заходила сверху и накрывала нижнюю часть, мне необходимо сделать добавление. При обвязывании каната 8 мм следующий ряд отличается от предыдущего на 8-10 столбиков. То есть сейчас мне нужно добавить около 10 столбиков на весь объем. Я точно так же буду обвязывать канат и делать добавление в следующем ряду. Я также подготовила край каната, отрезала его ступеньками и закрепляю на первую петлю первым столбиком. Здесь сейчас мне нужно добавить 10 столбиков в круг. Сделать это можно любым способом. Я добавлю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 в этих точках. Начинаю вязать точно так же. Косу обвязки оставляю на лице. Следующий столбик. Подхожу к углу. В угловом добавляю с одной стороны, провязывая 2 столбика в одну точку. Далее провязываю одиночный столбик в самый центр угла. И с другой стороны точно так же провязываю 2 столбика в одну точку. Тем самым получается 2 добавления на угол. 2 столбика, 1, 2 столбика. Далее вяжу все углы по аналогии и делаю по одному добавлению на длинных сторонах. Плюс 10 столбиков вместо 66 петель, как на нижней части салфетницы, у меня должно получиться 76. Первый ряд обвязки каната закончен. Я сделала добавление в намеченных точках и сейчас перехожу по спирали на второй ряд. После второго ряда буду делать обвязку и заканчивать крышку. Сейчас в этом ряду я не делаю добавлений, убавлений, вяжу в том темпе, в котором и все изделие, слежу за кромочной косой и натяжением нити. Заканчивается второй ряд с канатом, и здесь я точно так же ступеньками отрезаю 3 фрагмента каната до начала ввязывания. То есть ряд не заходит на ряд, канат заканчивается стык в стык. По завершению 2 рядов перехожу к обвязке, вставляю крючок за обе дужки кромочной косы и делаю протяжку в петлю на крючке. Так, стежок за стежком по всему периметру. Закончился ряд обвязки. Я отрезаю нить с небольшим запасом и делаю соединение рядов. Вставляю крючок в первую косу обвязки, увожу край нити туда,
и в исходную петлю наизнанку, где прячу кончики. Моя салфетница готова, уже можно использовать ее по назначению. Она прекрасно декорирует новогодний стол, может послужить подарком родным и близким. На сайте большой выбор крышек с различным дизайном. Это может служить не только новогодним аксессуаром. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, будет много интересных видео. Всем пока!